С целью информирования в Сургуте члены участковых избирательных комиссий продолжают поквартирный обход. Представители УИК стучатся в каждую дверь, чтобы рассказать о предстоящем голосовании на выборах президента России. Специалиста можно отличить по нагрудному знаку в виде латинской буквы «Ви», в цветах национального триколора, белому шарфу с логотипом выборов, а также именному бейджу с печатью и подписью. Для еще большей убедительности проверить участников всероссийского проекта «Информ-УИК» можно на сайте hmau.избирком.ру. Очень приятно. Скажите, пожалуйста, вы прописаны по данному адресу? Нет. Напоминаю. Собственник. Тогда вы можете прикрепиться к нашему участку, чтобы вам было удобно проголосовать. В рамках проекта «Информ-УИК» мы информируем вас, что выборы президента пройдут 15, 16 и 17 марта. Специалисты избирательной комиссии во время обхода напоминают сургутянам о датах, времени и возможном месте голосования. К слову, в нашем муниципалитете 130 таких участковых пунктов. Кроме того, представители УИК сориентируют, где и как можно подать заявление о голосовании не по месту прописки, а также что нужно сделать, чтобы поставить галочку в избирательном бюллетене на дому. Адресное информирование продолжится вплоть до 7 марта. ТИК разработал приложение, мобильное приложение «Модуль А». Мы заходим под своими паролями и логинами. У нас уже отображены квартиры, которые нам нужно будет обойти. И получается, 17 февраля мы первый раз пошли на обход, так сказать, тестировать приложение. Граждане дружелюбно нам открывают двери. Мы сразу представляемся, и вопросов у людей не возникает, потому что идет информирование, люди знают то, что ходит, сейчас идет обход.